れまでいい <music> Украинская газета, все украинское газета, национальная, народная индустрия. Вопрос в том, как люди принесли удостоверение в okay. этой а скажет, вы как модератор, как организатор... <смех> <смех> как, как представитель вашего комитета, а, следил класс. за порядком. Мы а, ждем какого-нибудь вашего главного пообщаться. <laughs> по поводу чего? Участия. Ага. Участия, да? Да. <laughs> Давайте <laughs> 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 Нет, Конечно. мы не регистрировались. Нет, мы, мы сейчас... регистрировались. Журналисты не не Можно, я регистрировался. Но какой гости но... Еще нет. Сейчас. просто, Вы вашего модератора? Нет, никакой. Ну, да. да.

Вы модератор? Да. Добрый Организаторы день. не только? Да, да, пресса, да. ничего страшного, просто да. пришли люди, это именно те, которые чинят психологичный тиск на суде. Ну послушать да. мне кажется надо обе стороны, и большая просьба, чтобы дать им поприсутствовать. Кушать мы не будем, сидеть нам тоже не надо. А к чему? Нет, нет, А их немного, их немного. Сколько они много сколько у нас? сегодня? Зарегистрировался а, ну, а, регистрировался? я лично, но дело в том, что регистрация прекратилась через 30 минут. Вместо меня, если вот, вот он же Смотрите, регистрация была открыта, на самом деле. не возражаю, но нам сегодня заявление только подписали. Мы сегодня только услышали сама и «детбол». — Не «самопомичь» — Последний... да. да, да. да, да. да. Ну... — Не политическая дискуссия. — Да, пойдемте, пойдемте, пойдемте. — Да пошлите лучше к вам. — Ну, Славик там Славиком поснимать, пообщаться. А, да, помощь, да, конечно. — Ну, да. Но Но в хорошо. — Вы что, решили. запрещаете вы работать Я не думаю, что а, можно а, идти послушать. — А, то есть запрещаете, да? Отлично. Я вообще не имею права запрещать. Ну так вот, а Это журналист, он вам представился. Проходит, будет поснимать, когда вы людей? Мы вам сделаем публикацию. понимаете, кто вы с ним? То есть, ну, вы запрещаете, да? Евгения. Отлично. Как вас зовут? А вам зачем? Не, ну... А, Юля, отлично. Меня Роман зовут. Очень приятно. Просто хотелось бы потом вам он...

вы же зарегистрировались. Да. Ну, я ну, проходите. Каких никаких, Нет, за же, меня проблем. Пойдут, никаких тут, же проблем. никаких же проблем. Смотрите, вы зарегистрировались. Ну -э Если, Если люди не регистрировали, мы не можем их пустить. Но есть определенные правила проведения мероприятий. Ну, регистрация не, принципе, была открытая, понимаете, все, каждый может. Регистрация, к сожалению, и... не была открытая, во-вторых, мы все люди владеют интернетом, больше... и в-третьих... Ну, понимаете, мы тоже не можем всех... Мы, увести. к сожалению, не можем вместить Не всех, хотите поймите. или не можете? Вы только что объяснили, что к вам звонили ваши коллеги. Коллеги, да. Потому что регистрация закрыта. Не, не, не успели. Не успели. Вы понимаете? А есть определенные ну, правила проведения таких мероприятий. Правил мы не собираемся нарушать. Дело не в этом. Дело не в этом. Правила проведения и допуска. Здравствуйте. Здравствуйте. С удовольствием всех зарегистрированных выпускаем. пропускаем, никаких проблем. Но поймите нас правильно. Мы вас, уже, насколько мы, я понимаю, правильно, да, правильно да, поняли. То есть вы очень маленькая помещение специально взяли, а то и дело только избранные могли попасть. Нет, это не так. Это не так. Приписка там была, что отказ и э, то, что человек зарегистрировался... Да. Мы никому не отказываем. Вот, а, никому нет. Из зарегистрированных лиц ни одному человеку... была закрытая, не открыта. открытая? Открытая регистрация. Открыта. А вы посмотрите то есть на сайте. Можно, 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 можно участников... Два, Два недели назад она нет Я понял. Да, я разумею. То есть можно у всех участников привлечь? Конечно. А, э, э, По спискам, конечно. И эти списки открыты на сайте? Нет, они не, не, не закрыты. Они у секретариата ассоциации. Я же скажу, за Це просто захід, який проводить. Вибіркова, вибіркова, правників тобто для, для юристів тих осіб, які повинні зареєструвалися. Вчасно, вчасно, і без була відкрита реєстрація після того, як кількість людей перевищила ту кількість, яку може вмістити приміщення, ми закриваємо реєстрацію. Все. Це не останній захід, який в Харкові буде відбуватися, тому ви зможете да. долучитися. Тому ми запрошуємо на наші інші заходи. <плес> Thank <laughs> you.

That's right. Вы должны дать какой-то бейджик. Mm -hmm. Должны дать какой-то бейджик. Они же все написали, что вы почта регистрация закончена, а закончена она была еще не А она чисто на